Как же пахнут эти цветы. Вот что за куст, я даже не знаю, но запах очень похож на нашу черемуху. Пчелы здесь вьются, вьются, вьются. И не только пчелы, и другие насекомые. Но аромат стоит просто невозможный. Ну вот как такую красоту, как такую замечательную музыку, такое жужжание и пение птиц можно заглушать музыкой. Ну как? Это уже сама по себе музыка природы. И это так красиво. Пчелы жужжат, ну невозможно просто. Ну невозможно красиво. Так бы слушал, слушал и слушал. И стоял бы у этого куста и наслаждался бы этим ароматом, этим жужжанием. Ну правда же? Ну, вот они. Вот она красота. Господи, как же я люблю природу. Как же я люблю природу, как я люблю здесь быть. Доброе утро, мир. Такой куст. Вот такой куст. Прямо под черешней. У агритуризма Виеска. Класс. Ой, даже уходить не хочется.